Йоу, салют всем, с вами Мастхэт, тем, кто смотрит на Ютубе, а не на стриме сидит. Это, конечно, очень обидно, но нажимайте колокольчик и не пропускайте стримы. Поэтому все. Рэм Дига без судим. Начинаем мы с без до темпа. Let it go. Спикеры Калигулы, в чем эта пропорция? Искать в себе мотивы на 5 раундов отборочных, 5 пальцев без кутикул. Я их снес безоговорочно, но буднично по-тихому их трупы по коробочкам. Нах, реверансы, я сейчас в огне. Брат, на реванш, у тебя шансов нет. Кто сомневался, проверяй хэштег. Без это батл, дига шанса не. Без это батл, дига шанса не. Я за победой, не мешайся мне. Не куртуа, но без меча в игре. Недооценил, тогда попробуй сейчас забей. Пару хотел, пока я дам тебе рэпа. Я разгадал твои схемы, слезы, цена алтера. Три раунда, мемуары, воспоминания, флэшбэки. Не играй, кулуар, ты меня не... Давай еще тречок https://auto.b/smu9qm. Не, спасибо за донат, уже после пары. Эншпиль нежный, где ж ты прежний? В диге не осталось рэма, меня альтер-эго. Периметр зарос тюльпанами, где твое гетто? Красиво призывал на юг салаг, ведь сам там небу. Мое слово вне границы категории. Дига был на юге, когда ездил в санаторий. Треки Соникс, да ты крут, но не на пенсии, как Яникс. В них, как и в тебе, сгорел протест, была ярость. Что такое дига? Это рифма ради рифмы. Лабиринты, алгоритмы, поединки, без интриги. Все победы, хорош, без вижен, твои без одного панча. Твои текста на джиниус, как символьная, капча. Ты крокодил из катакомб, по мне ты котопёс. Попса и андер по бокам, а в центре телемост. Ты крут, но не финальный пост, а маргинальный пост. Сейчас ты злой, но как ты запоешь, когда будет детокс? Чисто слеза, будто девчонка кабардинка. Моя сестра тебе отправит валентинку. Не пух баллы, нужна ярость поединка. Ще крокодилы разнесут собаки динго. Задись и дигу, это челлендж или бинго. Мой дизер дыгал, эти челюсть на инстинктах. Не пух баллы, нужна ярость поединка. Бой, крокодилы разнесут собаки динго. Дигу, это челлендж или бинго. Дизер выбил эти челюсть на инстинктах. Не похупал и важна ярость поединка. Бой, крокодилы разнесут собаки динго. Каждого из нас вагон за шкваров. Слепро и шама, ты помнишь, правда? Твой стрит кредибилити пока все... Ты хочешь еще одну пару задонатить? Я думаю, я не буду больше, ну типа после этой пары, только если видос. Уже, наверное, Аля Джей или Анджи, или на другом стриме, или без этого, без стрима. Потому что я уже стримлю сколько? 2 часа уже. Но я ни слова, ни бакся Рома. Батл для меня это борьба, а не сплетни. Мой ринг это круга, не тетрадная клетка. Поджар на средин, я на шаг впереди. По твое самоедство я тебя сожрал, крокодил. 10 лет назад ты опередил время. А теперь на диком западе стал аборигеном. Ты не крокодил Данди, а крокодил Гена. Тогда я вынес легенду, сейчас проводил деда. Нах, реверансы, я сейчас в огне. Брат, на реванш, у тебя шансов нет. Кто сомневался, проверяй хэштег. Без это батл, дига шанса не. Без это батл, дига шанса не. Я за победой, не мешайся мне. Не куртуа, но без меча в игре. Недооценил, тогда попробуй сейчас забей. Пока что ничего не знаю, что будет на 5к. Посмотрим. Так, окей. Второй трек, походу это будет лиричка или дис. Дис вроде только что был. Не должно быть. С бою сажены на поводок, я скалю зубы. В зоне комфорта, жопа в троне, экскалибуром. Не все ответы на твои вопросы знает Google. Но пережить такое не способен слабый духом. Я видел грани, едва не пересек черту. Тени плясали, данс макабр, тихий шепот. Куб меня манил в сумрак. Вопросы веры шарада, но переплыв Нил. Я увидел небо Джаната и будто выпал из сна. На асфальте бездыханный мой скафандр. Синий панел, у меня плачут люди. А я не издав ни звука молча, кричу аллилуйя. Я живой такой. Не снимает даже в Голливуде память. Градовая нора, червоточина или путеводная звезда. Стала почерком то, что не хотел бы вспоминать. Я никогда им только песни подавай. Кричат, ну где вся глубина воспоминаний. Бумеранг Ахиллесова пята. Но засыпая, умирал, чтоб воскреснуть на бита. Жизнь квест наверняка и в белом саба. Не плывя на киямат, забуду все, но не погреющий закат. Ай, возвысь меня, буднил. Память сотри мою боль, уйми. Так далека моя юдоль, эхо былого на рану соль. Ай, возвысь меня, буднил. Память сотри мою боль, уйми. Так далека моя юдоль, эхо былого на рану соль. Время уязвимости гор. Сколько верил я химерам, ничего не сбылось. Я добыл никем, а сейчас... Бля, чем-то на Оксимирона он похож вот этими, блядь,
Хаджана Средин, да, вот у Окси же было вот это. У него половина текста я слышал у Окси в песне. Ваялух, го просто видосы чекать. Сейчас, сужу пару, дальше посмотрим, что будет. Жадар мало мне крыльями. Рок сузился со всех сторон. Стены, окна, потолок. Музыке отдав всю боль через оптоволокно. Был услышан далеко за 42-м периметром фан-зона. Моя гремит, будто бы около футбол. Повезло, да 100 пудов, 100 фитов и 100 хитов. То хип-хоп, то рагетон. Сука, крок уже не тот. А я царапал, скрижали своих обид. И создал воображариум, где я не уязвим. Запачканном иллюминаторе вижу свой пыльный таун. Там счастье под опятами, ближе, чем за горами. Их правда галлюцинации. Мир в режиме локаут, под масками лиц спрятался, лживо заулыбались. Память кротовая нора, червоточина или путеводная звезда, чем все кон... За донат, кстати, спасибо. А то, блядь, сейчас опять начнут все писать, что я зажрался. Я просто в трек ушел. За что там за углом, не знаю сам, на обочину с битым псом или на пьедестал. Ай, возвысь меня, буднил, память сотри мою боль, уйми. Так далека моя юдоль, эхо былого на рану соль. Ай, возвысь меня, буднил, память сотри мою боль, уйми. Так далека моя юдоль, эхо былого на рану соль. Ой, блядь, чуть рука не уехала. Так, я немного раскрытия не понял. Меренное время, уязвимость, горсть. Сколько верил химерам, ничего не сбылось. Меренное время, верил химерам. За рифмы точно тройка, потому что рифмы тут интересные есть. Мне понравилось еще полностью исполнение. Я считаю, что идеально исполнено все. Давайте с текстом разбираться. ЕОВ у меня двоечка пока что. Но мне понравилось то, что он сделал. Сбой саженный на поводок. Чё там, кто вот на семнашке, чтобы мне не переслушивать еще раз трек? Чё за раскрытие? Кто объяснит? Я еще стримлю. Даун. Не пиши мне. Не пиши, да больше, от тебя говно воняет. В чем эта пропорция? Искать себе мотивы на 5 раундов отборочных. Ну, сказал 2 часа, а получилось 3. Ну, с кем не бывает. Бля, вот не знаю. Хотел репака, я тебе дам рэпа. Прикольно, кстати. Так, блядь. Где мой чат? Почему он молчит? Да иди к кому хочешь. Мне нужен помощники в этом. Кто слушал пьеса? Чё за раскрытие? Чтобы мне не переслушивать еще раз. Ладно, давайте переслушивать. Похуй. Энспикеры, Калигулы, в чем эта пропорция иска. Блядь. А ну. Без автобатл тига шанса не. Я за победой, не мешайся мне. Не куртуана без меча. Не играю главную роль, купюру летают, будто конфетти. Спасибо за стрим. Эти полупокеры все знают. Я лучший. Согласен. Спасибо за донат. Че, блядь, все умерли на стриме или что? Почему 7 человек, 0 в чате пишет? Объясню, кстати, по технике. Исполнено отлично. Исполнение поэтому 4. Фишек 2, нет, сколько, 3 хука. И еще было парочка, да, интересных моментов. Там перебежки просто интересные. И уникальность, собственно, 3, поэтому 10 за исполнение. Трек понравился, ОВ 2. Рифмы точно 3. Интересные рифмовые рисунки. Есть сквозные, есть двойные. Мне понравилось, как он рифмует. Вот надо разобраться со структурой и с раскрытием. Вы
игре недооценил, тогда попробуй сейчас отбей. Пару хотел рэп, пока я дам тебе рэпа. Я раскатал твои схемы, слезы, цена алтера. Три раунда, мемуары, воспоминания, флешбеки. Ты не Сталин, Гулар, ты Мияги и Эншпиль. Нежно, где ж ты прежний? В диге не осталось рэма, меня альтер-эго. Периметр зарос тюльпанами, где твое гетто? Красиво призывал на юг салаг, ведь сам там не был. Мое слово вне границы категории. Дига был на юге, когда ездил в санаторий. Треки Sonic, да ты крут, но не на пенсии, как Яникс. В них, как и в тебе, сгорел протест, а была ярость. Что такое дига? Это рифма ради рифмы. Лабиринты, алгоритмы, поединки, без интриги. Все победы по submission, твои без одного панча. Твои текста на Genius, как символя, капча. Ты крокодил из катакомб, по мне ты котопёс. Попса и андер по бокам, а в центре телемост. Ты крут, но не финальный пост, а маргинальный прост. Сейчас ты злой, но как ты запоешь, когда будет детокс? Чисто слеза, будто девчонка кабардинка. Моя сестра тебе отправит Валентинку. Мне пух баллы, нужна ярость поединка. Ще крокодилы разнесут собаки динго. За диссидигу это челлендж или бинго. Мой дезерт игл, эти челюсти. Чё по раскрытию беса, я пока не могу выкупить. Динго, мне похуй баллы, важна ярость поединка. Бой крокодила разнесут собаки динго. Диси дигу это челлендж или бинго. Дизер выгал эти челюсть на инстинктах. Мне похуй баллы, важна ярость поединка. Бой крокодила разнесут собаки динго. Каждого из нас вагон со шкваров. Слепро и шама, ты помнишь, правда? Твой стрит кредибилити пока все дома. Но я ни слова, не боксер Рома. Батл для меня это борьба, а не сплетни. Мой ринг это круга, не тетрадная клетка. Хаджар на среде. Я на шаг впереди, по твое самоедство я тебя сожрал, крокодил. 10 лет назад ты опередил время. Теперь на диком западе стал аборигеном. Ты не крокодил Данди, а крокодил Гена. Тогда я вынес легенду, сейчас проводил деда. Нах, либеранцы, я сейчас в огне. Брат, на реванш, у тебя шансов нет. Этот, Джонни Харт, блядь. Чё там по раскрытию у беса? Я пока что не могу понять. По-моему, там просто упоминание. 1-2 максимум. Кто нет? Сомневался, проверяй хэштег. Бес это батл, дига шанса, не. Бес это батл, дига шанса, не. Я за победой, не мешайся мне. Не Куртуа, но без мяча в игре. Недооценил, тогда попробуй сейчас забью. Я просто боюсь что-то пропустить, потому что пара-то сложная. Судьбой усажены на поводок, я скалю зубы. В зоне комфорта жопа в троне, экскалибуром. Не все ответы на твои вопросы знает Google. Но пережить такое не способен слабый духом. Я видел грани, едва не пересек черту. Тени плясали, данс макабр, тихий шепот. Куб меня манил в сумрак, вопросы веры шарада. Но переплыв Нил, я увидел небо Джаната. И будто выпал из сна. На асфальте бездыханы, мой скафандр синий панел. У меня плачут люди, а я не издав ни звука. Молча кричу аллилуйя, я живой, такое не снимает даже в Голливуде. Память кротовая нора, червоточина или путеводная звезда стала почерком. То, что не хотел бы вспоминать я никогда, им только песни подавай. Кричат, ну где вся глубина воспоминаний, бумеранг Ахиллесова пята. Но засыпая, умирал, чтоб воскреснуть на бита. Жизнь квест наверняка, и в белом саба, не плывя на киямат. Забуду все, но не погреющий закат. Ай, возвысь меня, будни. Ну вот я переслушал, я не услышал какого-то раскрытия. Походу, тут просто упоминание, есть пропорции там в начале, вот тут уязвимость горсть. Я дослушивать второй раз не буду, потому что я не услышал все-таки раскрытие, поэтому раскрытие единичка. По панчам тройка, вот так получается. Ой, блядь, куда я ставлю? Раскрытие единичка, панча 3. Итог у нас 1, 3, 3, 7. Блять, 7 плюс 10. Элла расстроился, жаль парня. Надо Риджей тоже осудить. Хорошо. И 2 получается, да? 19 без тотемпа у нас получает. Я считаю, что исполнен трек шикарно. По тексту тоже хорошо. Лиричная часть мне очень понравилась, вот так. Но не хватило немножко панчи и раскрытия. Раскрытие, ну, я понимаю, почему раскрытие такое. Давайте Рэмдига. Где он тут? Тут? Наверное, да? Вот он. Поехали, Рэмдига. Вино на коленях пила, да спросила у меня тогда баба-то. Ты чей будешь, мудила? Я самая тихая нога Запада.
Я попил, что-то сразу стоял, пил виски. И пошел шепот по массам в баре, он был блеск. Выхоленный щеголь завалил шерифом и братвой. А я сразу ему сходу, я приехал за тобой. Путь бесконечных прерий меня привел в бар Ут. И всю инфу выложила за рыжье там шлюх. Эй, бес, выйди, выпустить нам, как наш пар сдуло. И посмотрела на небо с шерифом, как бук. Я собирался мчать мимо этих горбатых гор. Для ровного ковбоя все у вас тут право скучно. Да выпало чудом, как-то мне услышать двух поддатых споры. И так я понял, что у вас живет стрелок, здесь самый лучший. Я сам стреляю, левый резко, очень правый куч. И разразился на салон с мешков нестройный хор. Да только бесу не смешно, будто вдруг стало уже. Старый кривой бродяга приглашал его во двор. Я так-то парень весельчак, транжир и мод слов. Но на душе лежит печаль, который год зло. Стала судьба ребром и не заглушит боль скотч. Зато умеет говорить по душам мой коль. Я по горам да ламка обыскался столь лет. А ты как и ни раз слова не скажешь, что мне. Я 9 лет искал тебя сказать, наш бой фальш. Сейчас ты злой рванш, мне нужен твой шляп. Я сразу понял, что зовется этот старый лис весом. Да даже шляпа тоже знаю, справа смит весом. Вижу у вас внизу целое браво смил весом. Да только с детства говорил мне батя мир тезер. 3-9 земелевск, как мой мощный мустанг. Остался без платков, совсем он очень устал. Но я бы поехал дальше, да почел твой страх за версту. Мой конь снимал попоны с твоей лошади, брал за узду. Эй, кореплики, кереки-реки. Говорил, когда искал тебя в лесу и у реки. Пока тебя кличил, выросли не зубы, а клыки. Тебе выпал шанс почуять, как прессуют мужики. Ты не в ту игру, тогда по леску. Будто ты же стрелок, или тогда свой кинь обрезком. Будто я тебя по долинам искал, 9 это право века. Будто и вот стоишь, теперь тут ты молчишь, без попугал. Эй, Сунчес, дай знак там. Хули ты не понял, то дай знак там. И не гладь магнум, или весь станет баршас адом. С каких пор ваш шериф, будь тут гаду взял стол братом. А ну-ка снимай габару, звезду, ствол и стань там, падла. Эй, ты чё ты делал, только складывал бабло в лоб. Я медленно, манерно натянул на лоб. Доли секунды, дети да бабы вышли все вон быстро. Та тишина в салоне бесила тонкрис. Пока ты ждал тебя, мне все кишки вернут в ожог. И конь подковы постирал, пока мы шли по следу. Пришла пора, приятель, мне тебе вернуть должок. И рассказать тут всем, что тогда сделала твою победу. Давай мы уясним, насколько ты неуязвим, док. И я подкинул звонко вверх ржавую монету. Медленно сделала дугу, упала дзинь об стол. И все увидели, что с двух сторон орла там нету. Я так-то парень, весельчак, транжир и мод слов. Но на душе лежит печаль, который год. Бля, я вот слушаю раскрытие пропорции уязвимости, не вижу. Я понял, что он про какой-то там Дикий Запад говорит. Стала судьба ребром и не заглушит боль скуч. Зато умеет говорить по душе мой коль. Я по горам да ламка обыскался столь лет. А ты как и не раз слова не скажешь, что мне. Теперь похуй на малете, кто где? Да я забыл дыга на горете ног, нет, но мы с тобой не на балете, коль стрелок. Бери карабин и поднимай ствол вверх. Давай кадр чуть понимай, гробовщик. И уебала, пули паровщик. Я выпалил сунч, с хуй знаешь. А хули ты думал, ты бедно будешь здесь? И пулями пробитый замер без. Сделал неровные шаги. Упал и по полу покатились липовые пятаки. Я не услышал здесь диса. Я приехал в этот дальний край, победа клапа там, что убитый крокодил, это всего лишь мясо. Собирайтесь, люди, мутный дар, наливайте ром. Из карманов Питер будет криво пузырься шиф. Я приехал в этот дальний край, победа вам о том, что убитый крокодил, это всего лишь мясо. Старикам здесь не место. Так, раскрытие я какого-то конкретного не услышал, один. Структура текста, панчей. Метафор было много, всяких сравнений. Три. Рифмы хуже, чем у беса, поэтому два. Техника. Исполнено, по-моему, тоже почти на вышку, нет? Я вот так поставил. Ой, блядь. Вот так. 6 за текст, плюс, сколько, 6-9 за исполнение и 1 ОВ. Получается у нас 16. Для меня трек беса показался сильнее, я даже не буду переслушивать дигу. Мне вот это понравилось больше. Поэтому для меня бес идет дальше. Вот так вот. У Диги какой-то беззубый дис. Тот же крит, который, грубо говоря, смешивает раскрытие и дис.
делает треки успешнее, как по мне. Вот то, что я сейчас послушал, мне не особо понравилось по критериям, поэтому вышло примерно так. Возможно, я не понял раскрытие, но там я ничего такого не услышал, какой-то Дикий Запад, про это он рассказывал в основном. Структура не была панчи, и то я поставил много, но из-за метафор всяких. Рифмы 2, ну, без по рифмам сделал лучше, поэтому я бы не сказал, что у Диги прям плохие рифмы, но просто хуже, чем у Беса. Ну и зачитано шикарно, фишки вот так получается. 16-19 для меня побеждает Бес, поэтому кто смотрел это на Ютубе, напишите комментарии, что да, почем. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать стримы. Заходите в описание, там есть ссылочки на мои соцсети. Вот, а если бы вы сейчас были на стриме, вы бы видели, как я судил. Поэтому у вас не получится, но зато вы видите это все равно на канале. В общем, с вами был Мастхэд. Спасибо, что смотрели. Всем удачи и всем пока.